разве мы шумели? Ну, Андрюша скучал еле-еле молотком по железной трубе. Я тихонько играл на дубе. 8/5 размер соблюдая, Таня хлопала дверью сарая. Саша камнем водил по стеклу, Коля бил по кастрюле в углу кирпичом. Но не громко и редко. Не шумите, сказала соседка. А никто и не думал шуметь. Вася пел, ведь нельзя же не петь. Буду, пурбу, буду, пурбуду, буду, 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 дай. А что голос у Васьки скрипучий? Так зато мы и сгрудились кучей. Кто стучал, кто гремел, кто гудел. Чтобы он не смущался и пел. Пой, Вася! Бу-бу-бу-бу-бу, бу-бу-бу-бу, бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Пой, Вася! Ну, вы не бей, буду, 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 буду